Всем привет! С вами канал Hobby Point, и сегодня мы начинаем серию видеоуроков, посвященных такой технике плетения кружева, как фриволите. В этой технике кружево может выполняться при помощи специальных челноков или при помощи иглы. Челноки бывают разной формы, из разного материала. Вот здесь у меня есть пример самых обычных пластмассовых челноков. Есть челноки вот с таким носиком. Конечно же, надо попробовать поработать с разными челноками, чтобы понять, с каким удобнее всего работать именно вам. Как я уже говорила, в этой технике также можно использовать иглу, что мы с вами и будем делать. Иголки также могут быть разными, они могут отличаться по длине, по толщине. Главное, чтобы ушко иголки по диаметру было примерно такое же, как диаметр самой иглы, то есть ушко должно быть узким. Вот это моя самая большая игла, в длину 17 сантиметров с половиной, в диаметре 2 мм. А вот эта игла наиболее часто используемая мной, она в длину 9 см, а в диаметре 1 мм. Итак, для работы нам понадобится игла с узким ушком, крючок номер 1 или 1,5, ножницы. Я люблю использовать вот такие кусачки, нитевдеватель. Я его использую по прямому назначению в начале работы, то есть заправляю нитку в иголку, а в конце работы с его помощью прячу концы. И, конечно же, пряжа. Я часто использую пряжу ромашка или пряжу из Троицка. Часто ее использую для сережек, так как она потоньше. Всем известный ирис. Есть еще Yarn Art Tulip. Изделие из него получается с легким блеском. Итак, в основе этой техники плетения кружева лежит узел фриволите. Именно его мы и научимся делать в самом начале. Затем выполним пико, а после этого познакомимся с двумя основными элементами фриволите – с кольцом и с дугой. Чередуя всего лишь два этих элемента, можно создавать очень красивые вещи. Ну что ж, предлагаю начать. Заправляем нитку в иголку. Мысленно делим нитку на две части. Справа от того места на иголке, где мы будем вязать первый узелок, у нас находится нитка, на которой будут лежать узелки. А слева будет нитка, из которой мы будем формировать эти узелки. Правой рукой держим иголку и пальцами фиксируем нитку, чтобы она лежала рядом с иголкой. Слева у нас нитка, которая идет к клубку. Ее мы оборачиваем вокруг указательного пальца левой руки. При этом придерживаем эту нитку средним и большим пальцами. Иголкой захватываем нитку, которая ближе к нам, слева направо, и снимаем образовавшуюся петельку на иголку. Мы выполнили первую половину узла фриволите. Для второй половины узла нитка лежит на большом и указательном пальцах. В этот раз мы будем захватывать заднюю нитку. Давайте еще раз. Первая половина, нитка вокруг указательного пальца и захватываем нитку, которая ближе к нам. Вторая половина, вокруг указательного и большого, захватываем заднюю нитку и снимаем образовавшуюся петельку. Наш первый узел фриволите готов. Давайте закрепим эти движения и повторим узел еще 4 раза.
нас получилась цепочка из 5 узелков, каждый из которых состоит из 2 полуузлов. Теперь давайте сделаем первый полуузел и оставим небольшое расстояние до предыдущего узла. Указательным пальцем правой руки фиксируем полуузел в нужном месте. Если нужно, левой рукой поправляем расстояние до нужной длины и снова фиксируем полуузел на иголке правой рукой. Затем выполняем второй полуузел и сдвигаем получившийся узел к предыдущему. Образовавшаяся петелька между узлами называется пико. Давайте выполним еще 2 узла фриволите и повторим пико. Чтобы закончить эту цепочку, набираем еще 4 узла. Таким образом, на иголке у нас получится 5 узлов, пико, 3 узла, пико, 5 узлов. Получившуюся цепочку замыкаем в кольцо. Для этого нам нужно протянуть иголку через все узелки. В начале цепочки образуется петелька. Чтобы нитки не запутались, можно придержать эту петельку мизинцем левой руки. Чтобы сформировать кольцо, протягиваем иголку через петлю снизу вверх и затягиваем кольцо. Чтобы кольцо не распустилось, его надо закрепить. Для этого переворачиваем его, подхватываем иголкой нитку, которая идет к клубку, и затягиваем узелок. Давайте выполним еще одно кольцо. Для этого прикладываем иголку к основанию первого кольца и выполняем первый узел вплотную к предыдущему кольцу. Если вы сделали ошибку, например, вместо второго полуузла выполнили первый, аккуратно снимите с иголки неправильный узел. Или же всю цепочку и начните набирать узлы с самого начала. Итак, набираем 5 узлов, пико, 3 узла, пико, 5 узлов. Как и в первом кольце, протягиваем иголку через все узелки, затем снизу вверх через петлю у основания, затягиваем кольцо и делаем фиксирующий узелок. У нас получились 2 кольца друг напротив друга в виде восьмерки. Теперь давайте научимся делать дугу. Прикладываем иголку к основанию колец и набираем 6 узлов, пико, 6 узлов.
Дуга – это просто незакрытое кольцо. Протягиваем иголку через все узлы. Петлю у основания можно все равно придержать, чтобы нитки не закрутились, но продевать иголку через нее не надо. Затем слегка затягиваем дугу, чтобы получился изгиб, и делаем фиксирующий узелок. Обратите внимание, что пико расположено с внешней стороны дуги. Если вдруг при наборе узлов вы засомневались, в какую сторону будет изгибаться дуга, помните, что под иголкой, где формируется пико, внешний край, а над иголкой – внутренний. Точно так же, как и в кольце, переворачиваем дугу и делаем фиксирующий узелок. Для тренировки попробуйте связать вот такую цепочку из колец и дуг. Первую восьмерку и дугу мы уже сделали. Теперь нужно связать кольцо и соединить его с кольцом из первой восьмерки. Для этого набираем 5 узлов. Затем при помощи крючка вытягиваем петельку через пико кольца и набрасываем ее на иголку. Некоторые рукодельницы не пользуются крючком, а используют в качестве крючка кончик иголки. Мне удобнее все-таки использовать крючок. Теперь нам снова нужно набрать 3 узелка фриволите, но после такой соединительной петельки мы не будем делать первую половину узла, а сразу выполним вторую. То есть соединительная петелька и вторая половина узла будут составлять один узел фриволите. Чтобы закончить это кольцо, нам надо набрать еще 2 узла, пико и еще 5 узлов. Затягиваем кольцо и не забываем делать фиксирующий узелок. Выполняем кольцо напротив, чтобы у нас снова получилась восьмерка, затем еще одну дугу, затем опять восьмерку и продолжаем чередование. Если у вас получилось связать такую цепочку, то у вас обязательно получится связать вот такой браслет, состоящий из таких же восьмерок и дуг. Ссылка на мастер-класс по изготовлению этого браслета и сережек к нему в правом верхнем углу экрана. Если вам понравился урок, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить следующее видео.